Алло, Раса, вы нас слышите? Да, yes, да, yes, yes, yes. да. Будем на русском, да, говорить. Вам да, удобно? На русском. Хорошо, хорошо, Рас... хорошо. Расскажите, пожалуйста, о ваших впечатлениях о том, как проходило голосование на выборах парламентских в Украине. Заметили ли вы какие-то серьезные нарушения? Нет, серьезных нарушений не было. Это констатация не только от меня, но и от 90. 9% всех наблюдателей, которые наблюдали не только с моей организации, Парламентской ассамблеи НАТО, но и ЭСБО и других организаций. А, э, были ли вы на предыдущих выборах в Украине и как вы по сравнению с тем, как проходили выборы в прошлом, э, оцениваете вот эти выборы? Нет, я в прошлом не была, не наблюдала выборов, но в Украине была несколько раз. И я просто впечатлена, как много украинцы сделали только через, в один год. Вот вспоминаем, в, в ноябре, в прошлом ноябре, начался начал самый дам. А и в 2012 году у вас выборы были не демократичными в парламент. Это констатация тоже наблюдателей. Я читала этот документ. А сейчас уже совсем по-другому и другое мышление и политические силы по-другому уже ведут себя. И, конечно, президентские выборы и парламентские выборы – это испытание, испытание сделать демократичными выборы. Когда идет война, Ведь ваше государство сейчас в статусе войны и статуса войны с таким государством, как Россия. Раса, скажите, пожалуйста, было много сообщений в украинской прессе о том, что ну, довольно-таки грязная была предвыборная кампания. Наблюдали ли вы за ходом также предвыборной кампании, особенно на мажоритарных округах? И как вы оцениваете вот, то, как голосовали, как выбирали кандидатов по мажоритарным округам? Да, мы я, я наблюдаю выборы только с э, четверга, но у нас были брифинги, и все партии могли представить свое видение, так, кто, как они видели эти выборы. И я думаю, что надо будет сделать еще очень много, чтобы политическая система сама была другой. Без новой европейской по европейскому построенной политической системы не может быть и выборов других. Если большие деньги, нечистые деньги будут управлять политической системой, если будет политическая коррупция, если будет управлять кто-то вашими депутатами, наружи, то и выборы будут грязными. Так что этот парламент должен делать все, чтобы у вас начала строиться политическая система по-европейски. Чтобы партии были не по тому, что люблю или не люблю какого-то олигарха и так далее, а по европейскому принципу, по взглядам людей, по... Тем взглядом, который их объединяет, а не за деньгами. Надо, конечно, сделать такие законы, которые бы сделали меньше влияния для денег на выборы. Мы это делали нелегко. Поверьте, у нас до сих пор есть влияние денег на выборах. И мы хотим, я лично, чтобы их было меньше. Но все это пока что есть. И мы очень много работаем над тем, чтобы, не было, чтобы финансирование было поменьше, чтобы не были такими дорогими эти компании предвыборные. И я думаю, немножко понемножку и вы подниметесь от этого. Это очень плохо, конечно. Еще такой вопрос. Как вы оцениваете тот факт, что не везде удалось проголосовать? Участки в некоторых районах Донецкой и Луганской области не открылись, так как эти территории не оккупированы де-факто сепаратистами, которых поддерживает Кремль. Насколько факт того, что около 4 миллионам украинцев не удалось проголосовать, влияет на легитимность этих выборов? Все выборы легитимны и все наблюдатели сказали, что выборы легитимны, что выборы были честными в своей сути и что все люди могли, люди могли, были созданы такие условия, чтобы они могли прийти голосовать. Но... В этих оккупированных территориях, конечно, проблемы они не, зависят, не зависят сейчас от вашего правительства, от вас самих. И то, что ваше правительство и центральные органы избирательные, они сделали то, чтобы люди даже из тех регионов могли и приехать на другие участки и голосовать. Даже из Крыма люди ехали. Но, конечно, понимаем, что... Ситуация такая, что не все могут это сделать. Но все те, которые наблюдали выборы, они сказали, что правительство сделало все, чтобы этим людям созданы были условия. И даже больше людей смогли голосовать, чем на президентских выборах. И последний вопрос, раз я знаю, что вы бывший министр обороны Литвы, да, э, скажите, пожалуйста, как сейчас вы оцениваете ситуацию э, вообще в Литве, насколько себя уверенно чувствуют, насколько в безопасности себя чувствуют граждане Литвы э, из-за того, что происходит на востоке Украины? Вы знаете, э, многим людям открылись глаза, потому что и у нас и в Европе, и всюду в мире много людей жили в каких-то иллюзиях. А, к сожалению, это стало только после того, как вы, украинцы, потеряли так много людей. И, к сожалению, но мы сейчас в Литве, даже нет дискуссий, хорошо или плохо, что мы стали членами НАТО. Все понимают, что только членство, наше членство в НАТО, оно сделало нашу ситуацию совсем другой, чем та ситуация, которая сейчас и в Украине, и в других постсоветских государствах, таких как Молдова, таких как Грузия, которые стремятся быть безопасными, но вот не, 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 не все от них зависит. Так что, конечно, у нас сейчас больше помощи с НАТО, у нас общие планы, у нас повышается тоже финансирование для наших войск, для нашей армии, и, но мы чувствуем себя безопаснее, потому что мы не одни. Спасибо вам большое за то, что согласились с нами пообщаться. Я вам желаю хорошего э, перелета. И в следующий раз, когда будете в Киеве, пожалуйста, приходите к нам да, на эфир. Да. Я очень люблю ваше телевидение и смотрю иногда по интернету. Спасибо большое, спасибо, что смотрите. До свидания. Очень приятно. До свидания. До свидания. Я нагадаю, з нами була на зв'язку Раса Юкнявічене, голова делегації спостерігачів від парламентської асамблеї НАТО, і також колишній міністр оборони Литви у 2008-2012 роках. Ми говорили про те, як оцінює вона як представниця групи спостерігачів те, як відбувалися вибори.